что скажешь налить, то и наливать будем. Вот под воду, Саш, возьми. Под воду. А чем знать? Маленький под это, под водку, большие под воду, под суп. А тут что, маленькие? Маленькие, конечно. Большие вам налей. Вы будете Нет, я думал, на родном воду. А какие большие, какие маленькие? Ну как, вот маленькие. Если будете пить А, спиртное, ну если вам это, я вам могу и в нет, тот. нет. Я не смотрю, где маленькие. Вот Саша держит. А, вот. Не надо. Да. Я 100 лет не пила. Вот Вообще. надо двойную. Да, вот, рядом. Тогда придется тащить тебе меня на Хлеб корму. открыли, хлеб очень мало открыли. Тут не вытащишь. Да вон, пожалуйста, Загогулину. открыли. Много не давай половину. Хватит? Так, кто водку? Стаканчики маленькие. Кто сок воду? Антонин Федорович. Почему это нет? Настя Миронов до дома довезет. Я и то взяла, смотри. Смотри, сюда смотри. Вот видишь? Правда, сама с водителем, тебе что тут тушеваться? Кому? Что? Владимир Николаевич, выкинет меня на дороге где-нибудь. Выброшу, конечно, будешь возмущаться. она молча поедет. До дома, около дома начнет. Так, давайте сначала речь скажем, что-то, потом помянем. Саш, давай переговори. Саша лучше не варила. Вот сюда передайте. Помянем, Вот он руку поговорим. тянет. Дайте сюда. Спасибо. Не просто так, очень. Товарищ, сегодня мы собрались в очередной раз Сергея Алексеевича помянуть. Первый раз мы в этом без Ивана Петровича, всегда Да, он был. да. Что пустой? Налить? Ивана А Петровича из детей нету, еще не надо но тем не менее мы приехали почтить память нашего товарища, человека, который стоял у истоков воссоздания партии, который много сделал для остановления Мордовского рискома, отделения для восстановления и так далее. Много было всего, поэтому может быть так что-то и получилось, преждевременно человек ушел, но тем не менее оставил большой след. Вот не говоря никому ни про Валентину Ивановну, ни про Валентину Алексеевну, но Костерина знали в Мордовии Все. многие, Конечно. очень да. много. Это Саша, первый его- секретарь, которого знали действительно. Его, во-первых, извини, я просто перебью, ну дополню, скажем так. Его ведь знали, он же работал в комсомоле в городе. Он работал в горкоме партии в городе. Его тогда еще знали. Ну и потом вот риском. Давайте помянем. Так что мы никогда не забываем, всегда приезжаем. Да. Пусть не завтра, но ничего страшного. Ничего страшного, да. Помянуть можно заранее. И надо. его помним. И надо Главное, вообще-то, что да. и мы его помним. За вас. Мы его помним вечно, сколько живем. Да, и будем помнить. И будем помнить. Земля ему пухом. А что, прям все сразу вместе? Конечно. Красный картофель смешал. Смешал все. Это, наверное, Я трезвенник. Уже забыл, сколько лет тому назад я когда-нибудь водку пил. Ну ничего страшного. А сейчас решили разговеться. Ну тут торжественный случай. Закусить. Тут, как говорится, память человека, память человеку, которого я уважал. Ему положить. Всего-то. А кто-нибудь колбаски? Ага, вот-вот. Спасибо. Василий Николаевич. Мгм. Сильно отложить. Вот. Он человек энергичный был, с юмором, понимаете, красивый, мягкий в общении. Да, ну его приятно было видеть, просто наблюдать за ним. Баянист, Песни знал все. да, поэт. Поэт, баянист. Здесь, конечно, многие уже слышали эпопею, как мы с ним в трамвае в Нижнем Новгороде, в Горьком тогда плясали. Трамвай? В трамвае. Он с баяном. Был то ли 7 ноября, ну, в общем, ноябрь точно. Праздник, ну, скорее всего, праздника. Я там училась, а он был на курсах. Ну, мы же знали уже с комсомол друг друга. Он пришел в гости. Ну, посидели там. Компания собралась, наверное, хорошо посидели. Женька Баянова руки и отправились в трамвай. А трамвай был круговой, по кругу. Хорошо, не надо же выходить, ничего, он нас привезет сюда. Мы в этот трамвай. Сначала пели песни, потом стали плясать на задней площадке трамвая. А это что, вы так катались по кольцу, да? Ну, мы один раз проехали.
Отлично. Спели, сплясали. Ага. И в общежитие. Ну, разносторонне талантливый человек. Можно я скажу? У меня отношение к Костерину двоякое. Я с ним познакомилась в 93 году, когда восстановилась партия. Я его раньше не знала. В советское время, я с 83 года в партии, ну как бы не касалась. Потому что они вверху, он был вторым секретарем райкома, наверное. В райкоме он не был. Ну, в горком партии. Почему это райком? Он был в Ленинской партии. Комсомола. Ну, не знаю. Ну, не столь важно. Партии он Не не столь был. важно. Если я ошибусь, не столь важно. И познакомились уже в 93 году, когда восстановилась партия. Они были двое. Яркие руководители. Костерин Евгений Алексеевич, Иванов Людмила Александровна. Потом уже пришли там Карташов, Козеев. Но вначале вот они были главные. Первый секретарь, второй. Мы это все прекрасно помним. И стихийное вот это наше бедствие, когда ничего не было, ни машин, ни принтеров, ни компьютеров. Мы бегали там, партийные билеты где-то подписывали в подполье, где-то чего-то там все делали. И получилось так, что вот мы работали как в черное время. То есть ничего не было, ни машин, ничего не было. Он был депутатом Госдумы. То есть он постоянно в Москве, Иванов постоянно здесь с нами, он приезжал на выходные. Но я вспоминаю, отдать ему должное, что в то время то ли люди были другие, то ли время было другое. Но дело в том, что люди собирались, и была у нас оппозиция. И то есть и нас, и власть боялась. В то время был Меркушкин, и власть боялась. Как бы митинги нам разрешали. Тысячный митинг, как сейчас помню, был. Я там выступала на трибуне, как сейчас помню, даже фотографии есть, мы стоим втроем, Иванов, Костерин и я. Но как бы потом пришел Газеев, потом пришли все остальные, Иван Петрович Долгаев, Петр Киршенцев, который был первым секретарем горкома, достойный первым секретарем горкома. Но потом началась, как всегда, у нас, как всегда бывает в партии, какие-то неувязки. Начали бороться. У нас внутренняя борьба всегда. Ну, короче, Иванова с Костериным. То есть мы разделились на два фронта, кто поддерживает Костерина, женщина Иванова. Ну, так получилось. А вы кого поддерживали? Я Иванову. Ну, так получилось 93-й год. Да, она Иванова сейчас, идет по одномандатному в Совет Федерации она и сейчас проходит. далече. И проходит. Они идут в Думу. Сначала он был там один, Карташов с ним. Потом он Газеев с собой взял. Ну, нелегально взял. Ну, то есть не захотел он Иванова взять, как женщина, и взял Газеев. Газеев тоже получил квартиру в Москве, что и отцапал все это. Ну, и когда умер Костерин, вот как бы судьба сложилась так, что я уехал в деревню, ну, мы с ним боролись. Мы с ним боролись как-то вот, как по-партийному, то есть без оскорблений, без ничего. Я ему говорю на его, он у меня так за руку начал мне стихи читать в ухо. Я его шлепаю, говорю, отстаньте своими стихами, здесь внутренняя борьба идет, надо там. А он, Татьяна Леонидовна, успокойся, дайте стихи прочитай про любовь. Молодец. Все, начнется какой-нибудь компромисс. Он, а можно я почитаю стихи? Встает и как бы сразу утихает эта обстановка, какая-то злость уходит. Мудрый. Кто улыбается, кто читает, кто слушает. Правильно. Ну вот так вот было, да? Когда вот он умер в 2005 году, так случилось, что я была в деревне, ну просто меня судьба не пустила на его похороны. Шел такой ливень из деревни, в то время не было такси. Я просто за 80 километров я не могла приехать. Я, конечно, очень переживала, я рвалась. Ну вот Владимир Николаевич дал мне похороны Евгения Алексеевича Костерина, я сегодня утром все смотрела. Конечно, достойно, что Николай Иванович, Кечкин пришли, почетный караул, дом пресвящения. Все это было как бы хорошо. Власть хотя и боялся, но на похоронах с почетом пришли. Это не каждому дано. Я тоже посмотрела бы. Это не каждому дано. Сухарев даже был, Да. стоял скромно. Да, Сухарев был, и Газеев там, и Долгаев там молодой, все там все было. И Люк Сухарев. Заева, все там были, я знаю, что книги. Директор университета был. была. Ну, вот на флешке Ну, не видела, принес. там да. не было. Нет, было. Иванова я там не нашла. Нет, быть она была, может быть, не... Была, Да, ну Игорь была, Карпович. я не Я против, говорю, я не может, против, на что она была, фотографиях просто я не нет, да. видела. Будешь смотреть. Дело в том, что, конечно, у нас он первый секретарь. Первый секретарь Мордовского рискома. Тихо, был. тихо. Первый секретарь Мордовского рискома. И, как говорится, отдать должное, что правил, как бы руководил партией 12 лет. Собрал всех. Собрал всех, даже сторонники, даже его недруги, даже его враги Уважали. уважали. Пушкин был? Где? Где? Ну, конечно, было. Я говорю, Кечкин, Меркушкин. Ну, просто вот говорю, отдать должное, что
ну, наверное, было другое время, мы другие были. Ну, что-то я не знаю. Но вот сейчас такого уже быть не может и не будет. Конечно, очень сожалеем, что Костерин ушел 56 лет. Ему бы жить да жить. Да. Жить да жить. Родился сын, как говорится, молодая жена. Ну, пускай рушился первый брак. Но у него жизнь продолжалась. И умирать он вообще не собирался. Но вот так случилось, судьба повернула так, и мы остались после первых вторых. Ну, конечно, это обидно, что вот так судьба распорядилась, и у нас все рухнуло. Ждем нового Костерина. Нет, и возглавили партию, конечно, я вот все думаю, если бы Иванова не ушла, и ее не выгнали из старых секторей, не стали бороться против нее, если бы она осталась рядом с Костериным, она бы стала, возглавила партию, и партия до сих пор была бы. Да. Но получилось так, партия что есть. ее уничтожили. Партия-то есть. Партия есть, уничтожили, говорю. И не Второго только секретаря. ее, Просто и ее не только ее, уничтожили. да. И партию возглавила, ну, конечно, Гзаева, которая рвалась, которая боролась за это, которая шла по трупам. Потом Зайцева, ну, вот сейчас Кузякин. Но не чита Евгений Алексеевич. Нет Ну, сравнения давай даже. не будем. Так. Да. что, Не ну, чё будем сказать? углублять. Ну, не будем углублять. То, что есть, Каждый это человек в есть. свое Да. время внес какой-то вклад. Вклад. Ну, не те люди, совершенно. которые правили. Ну, те, не те уж какие. Так что давайте История помянем рассудит. Евгения Алексеевича, помянем, Конечно. почтим его память. Для партии. Светлая ему память. И еще одно предложение. Ну, это не то. Конечно, Кузякин, Я как бы к Владимир тому, Николаевич что сказал, что какие- Кузякин Я согласился. Но я очень сомневаюсь, что он сделает. Есть предложение такое, Александр. Он Да. есть. Александр Сергеевич, тебе это как бы пожелание. Так, ну, благодаря Владимиру Николаевичу, как бы, Инициатор. инициатор Владимир Николаевич, я ее поддерживаю. То есть он Да. Кузякину высказал свое мнение, но Кузякин сказал, сделаем. Но я не уверен, что касается. По поводу того, что сделать вечер памяти. Да, Именно вечер памяти. Следующий год. Или 20-летие памяти. Ну, вот 20-летие Но готовить надо заранее. Не- 25-м. Да, через 2 года. Через 2 года. Но дело в том, что этим надо заниматься уже. Да. Уже. А давайте вот инициативную группу, вот вас и вы. Мы Вот. всегда Я не возражаю. Вот мероприятию. Вот уже человек есть. Я не Мы с возражаю. бухты барах начинаем готовиться. Мы только за выбором. И вот рядом подругу, вот. Она знала, видела Костерина. Она есть в тех видиках, которые я даю. Она говорила речь там. Да. Не-не-не, она не говорит никогда. Ну, мне кажется, говорила. Мы с ней уже Это, наверное, Валентина Ивановна, может, Люкзаева говорила. Не, не Легзаева. На поминках Так, это ну вот была. есть такая На поминках самая речь давай была. вот Да. товарищем. Просто Конечно. предложение, что Конечно. это не дано нашему нынешнему секретарю. Я думаю, он даже не захочет этим заниматься. Нет, а мне кажется, вот Это я... нужно сделать к 20-летию, нужно подойти Но это уравновешенно, Да. неспешно, Да. вечер памяти, Да. сделать видео красивое. Ну, И типа, сделать вечер когда памяти некоторых более из нас массово. уже не Массово, будет, да? не 8 человек. Но это нужно и не вчера, и не сегодня, это нужно вот к 20-летию. Просто будет юбилей. А сейчас Вот. уже как бы. Ну, мы все за. Да. Все Если, за. Да. если вот Варсобин, и ты тоже. Но я говорю, что это... Конечно. Хоть Кузякин сказал, что это... Учтем сделано, опыт, он не сделает. не будем делиться. Он не сделает? Совместно, Ну, надо конечно, делать. конечно, совместно. Потому что, Вот. А Виктор Дмитриевич, да? Я правильно? Дмитрий Викторович, Дмитрий Викторович, вот, он сказал, во вторник мне напомните, это предложение очень интересное, мы его обсудим. Вот так он сказал. Да. это нужно делать не вчера, и не за день, и не за 2 дня. Это делать нужно очень хорошо. Не просто Конечно. собраться кучкой и провести вечер памяти, когда уже это нужно или Кучка, это массовое, Да. с приглашением. да. И, кстати говоря, и И остановить его. зал, Это к 20-летию. зал Это к 20-летию. должен быть Вот. побольше, А сейчас чем... мы ничего не сделаем. Это к в это, 20-летию, вот и надо готовиться. Готовиться. А не просто вот сделать через неделю. Ширы-пыр, как мы делаем всегда, это лучше не делать. Ну ладно, ну не будем точки расставить руководство. Ну нет, конечно, не будем. Куда ж нам до Да. руководства? Мы Да. люди маленькие. Нам скажут, флаг в руки и веди на площадь. Мы побежим. Да, и Надо ценить все ценное, разумное, конструктивное, я бы так сказал. Независимо от Если мы еще можем личности. взять флаг и побежать, это уже неплохо. Да. бегать некому. Я тут чувствую. Ну что мы Костерину-то Вы скажем? поддержите нашу идею? Да, Евгений Алексеевич, Евгений Алексеевич, о вас говорим. Он тут
раз кукарекал здесь. Опять пишу. Вон он там гуляет, Он вон. каждый год приходит к моей. Командует своими А это может отрядами. Это Петух вон там. кто? Петух Вон приходит? там петух, вон там. сидит, вон. О, Там он кукарекал вон там, за березой. Тамара Викторовна сказала. Людмила мне, Владимировна, вот, скажите мне, два слова. вот мне мешает. Вот мне. А я вы отойду, если Нет, я нет, мешаю нет, вам. нет, Давайте, мешай вот подходите. это, вот Ветка, это. ну никуда не денется. Зайдите сюда. Саша, подержи веточку. Веточку мешает чуть фотографию повыше, открыть. чтобы, да. Нет, вот эту, Вот вот эту. которая близкая, вот это, да. Во. Надо отклониться совсем. Во. Не надо. Спасибо. Я ведь не Спасибо. могу ничего сказать такого прям вот близко. Спасибо. ко мне. Я Вот, говорила вам, спасибо, что Я Саша. его знаю, ну как Ага, все. коллективно. Напрямую вот так близких отношений у нас не было. Я была членом комитета комсомола, член парткома. И вот когда были какие-то встречи, когда он там на завод приезжал, какие-то городские встречи, там я с ним встречалась. Его слушала выступления, его слова, даже, может быть, вот в таком узком кругу. Но в близких друзьях я не могу его считать. Но всегда относилась к нему с большим уважением. Это, конечно, человек огонь. Вот, больше Огонь. ничего не Это- скажу. Инициативный, Да, молодец. Нет, Вот нет. это я светлый, помню, позитивный, Было не отнять. Да. миролюбивый. Ну, Вот. все в нем было хорошо. Вот как вот сейчас рассказывали, а? И когда Ему вот это говорят с ним это, а он случилось, говорит, был такой переводит тему. Такой А давайте неожиданно всё было, по-дружески. такая всё. потеря. Как так? Ну не может Да. быть, ну не Это может быть. мудро. Ну вот так вот. Да. Убирайте, хватит. Спасибо большое вам. Спасибо. Так, Так, это вот мусор, не будем мусорить. кто еще? А может быть, старожилы, так сказать, те, которые лично знали, видели, а? А, ну пожалуйста. работал с ним. Да, первого дня. ну пожалуйста. а. Бухгалтер. Ну пожалуйста. Бухгалтер мой бухгалтер. Да, я с Сергеем Алексеевичем познакомилась, когда он меня принимал на работу. Ага. Я устроилась на работу в Мордовский республиканский